День 4 мая в городе настал, я для тебя стих написал. Солнце ярко светит, расцвело все и запахло, а моя жизнь все так же тобой насквозь пропахла. Красную шапочку поздравит серый волк, послушай, он в этом знает толк. Найти работу по душе, призвание ведь есть уже. Повесить красивое саше, улыбнуться как умеешь же. Начать рисовать чаще, получается же. Сегодня отведать вкусных суши, может рисовать узоры на стекле, петь красиво в душе, быть счастливее в душе, денег немерено вообще, желаю я тебе. Маме привет и поклон, реверанс и монпансье, что вырастила такую дочь для какого-то месье. Удивительно, ты снишься мне в моих сновидениях, целуешь там в губы без презрения, а я как полосатый поросенок, лежу целованный тобой и боюсь пошевелиться. Интересно, а я тебе могу присниться? Любопытно, а я снюсь тебе? Вот бы снилось, что идем вверх по лестнице вдвоем. Да-да, хитрый прием. Надеюсь, наткнешься и послушаешь его, невзначай. Ведь старался для тебя, хотя бы одобрительно ему кивай, а лучше оттай и прощай. Не твой серый волк, Николай.